грибов вообще нет. Вообще. Ни на мхе, ни на сухостой, ни на суше, нигде. Ну, ягоды, черника есть. В ягоднике будет, но тут вот... Тут больше заросли. Что? Фу. Да ничего нет. Поехали. Потому что это без толку. Поехали, будем работу делать. Ну, еще черники надо, хотя, мне кажется, неделька. Да, я тоже согласна. И в Масевке там будет уже больше. Это принимать станет. На, держи. Ладно. Кисло, еще кисло и мелко. Еще неделька хотя бы надо черники. Но она не вырастет, потому что она уже созрела. Фу. Она еще дозревает и растет. Не снимай, мама. Что вы нашли? Ну, на сухостой в том углу будет подосиновик. А здесь на мхе ничего нету. В том году сыроежек было тьма здесь. Мы обобрались. Что? Покажи. Наверное. Покажи. Это я его нашел. Ну что, наелись? Наелись. Обстановку узнали, разузнали. Черника есть. Да. Ну, ничего страшного. Поехали, будем работу делать, значит, дома. Раз грибов не видать. Вы хотите за 5 минут найти. Если не
Слышишь, мы если Понятно. мы обычно в лес заходим сразу, если есть грибы, они здесь есть. Если нет, то их нет. По одному сухостою пойди, там где клен только. Нет, именно здесь нашли, на лес идти. Так, поехали. Сюда пойдемте. Ребят, мы тут решили кое-какое дело сделать. Никак руки у нас до этого не доходили. А сегодня папа наш поехал на работу. И вот решили мы заняться, демонтировать наш костер. Но не полностью убрать, а сделать немножко в более красивее вид. В более современном стиле. Ну, не то, что в современном стиле. Ну, как-то немножко красивее его оформить. Усовершенствовать его. Поэтому мы сейчас этот разбираем и приводим в порядок, чтобы вид был более лучше и красивее, эстетичнее, скажем так. Стой, крючок. Видишь, кирпичи вон покрошились. Ох, и как горячо. Горячо? Конечно, даже как горячо. Да, не кинь. Жарко. Видишь, кирпичи вообще покрошились, вон телом два. Что? На меня такой какой-то звук очень красивый. Наверное, как-то они втопались. Не пытал, но вот братья как-то... Ты не понял? Не понял, говорю, у нас есть топлят. Ну, отойди, я хочу эти столики делать. На, копай. Вот же мураши на мне. Я думаю, Что это такое? не волосы завяжи. Ты такие делаешь работу с волосами. На кружочек? Как мы хотели ставить? Вот так вот вокруг, да? Нет. Вот как часов. Да. С ним? Я видела, так очень красиво получается. А потом наверх третий. А, ну это что красиво. Не сколько это ставить не будет? А? Лучше сразу выбирать. Вон широкая здесь тоже. Боже, камень сюда не подходит. Откуда? Это разве что вот да, конечно, без обуви. Ну что, смотрите, как мы обложили уже. Таким решили солнышком сделать. Кое-какие кирпичи внутри там заменили, потому что от температуры они уже потрескались. Вот. Вот так. И еще сейчас положим камушки. Вот такая красота у нас будет. Но мы вам в итоге уже потом покажем,
Как бы. Ну что, посмотрите наш результат, как получилось. Я думаю, достаточно неплохо. Ну, во всяком случае, лучше, чем было. Нижние кирпичи пошли первым ярусом. За счет этого поднялся второй слой кирпичей. Получилось как бы 2 яруса. Ну, и, во-первых, так стал костер более выше и шире. Да. Как какой-то А еще круговой мы камин. оставили вот здесь вот такое вот отверстие, чтобы, когда жарить шашлыки, решетка пролазила, ручка решетки. Это решетка со стиральной машины, внутрянка. Нам соседи были как-то отдали, вот мы применили ее в костер были. Очень, кстати, удобно. Ребята, по просмотру наших роликов мы заметили, что многие люди не подписаны на наш канал. Так что мы вас очень-очень настоятельно просим подписаться на наш канал. Вам не трудно, а нам очень-очень приятно. И не забывайте нам ставить лайки. Всем пока-пока!